Всем привет! Сегодня мы окунемся в мир прекрасного и олдового. Большинство из вас наверняка хочет выжать максимум графики из Need for Speed Most Wanted 2005 года, при этом не потеряв ощущение той старой ностальгичной игры. И это здравая идея, которая, к сожалению, становится не совсем легко выполнимой для человека, который просто хочет поиграть в игру детства на современном железе и с современным монитором. К счастью, теперь есть такой ролик, где вам по полочкам расскажут, что и как надо сделать, чтобы прокачать игру до ее истинного HD качества. Плюс по пути докинут пару приятных дополнений, что не будет мешать игре, но помогут расширить геймплей. Итак, начнем. Ну и первым в списке улучшений игры, как бы странно это не было, игра. Сама игра рекомендует перед всеми операциями поставить чистую игру, так как тот объем модификаций и скриптов, которые мы будем устанавливать, очень вероятно что-то может сломать в вашей текущей инсталляции. Я бы не хотел давать рекомендации по поводу того, как и какую версию игры вы должны искать, но по правде говоря, Need for Speed Most Wanted на момент начала 2022 года является так называемым abandonware, что значит софт, который был заброшен оригинальным разработчиком и который невозможно достать абсолютно легальным путем. Перепродажа дисков также под вопросом. Потому советую найти перезалив игры от RG Mechanics. Во время установки игры выбирайте любой раздел диска, но только не тот, на котором система, потому что с этим может возникнуть ряд проблем. Ну а если у вас только диск C, то создайте отдельную папку Games. И да, именно латинскими буквами Games, потому что русские буквы, то есть кириллические, очень вероятно вызовут ряд проблем в дальнейшем. Отлично, установили, идем дальше. После установки зайдите в папку игры. Если вы не можете найти ее, то кликните правой кнопкой мыши на ярлык игры на рабочем столе и далее кликните на расположение файла. Когда вы попадете в папку, вы должны удалить весь лишний мусор. Как ни странно, но механики уже положили один из фиксов, который, однако, все равно устарел за столько лет. Если вы нашли какие-то программы по типу Unvis.exe, то их тоже кидайте в мусор. Вот так должен выглядеть чистый Need for Speed Most Wanted. После того, как мы подготовили чистую игру, время установить самый первый и самый важный скрипт — поддержка широкоформатных разрешений или же Widescreen Fix. Идем на этот сайт, ссылка в описании, заходим туда, тыкаем сюда и попадаем на раздел Widescreen Fix'ов для серии Need for Speed. Прокручиваем до Most Wanted и кликаем по кнопке Download. Нас перебрасывает сюда, клацаем сюда, скачиваем архив, открываем его и кидаем содержимое в папку с игрой. После заходим в папку Scripts и открываем вот этот файл, либо ноутпадом++, либо аклпадом, как я, разницы особой нет. Да, не рекомендую открывать блокнотом, ибо оно не у всех и не всегда отображается правильно, но вы можете попробовать, авось повезет. Теперь пройдемся по опциям, которые тут представлены. Первые две опции определяют разрешение, в котором будет запущена игра. По умолчанию все стоит на нулях, значит игра возьмет то разрешение, которое стоит у вас в системе. Следующие две опции обязательны для правильной работы скрипта, потому мы их не трогаем. Пятая опция отвечает за пропорции объектов в игре. Не знаю, как объяснить более понятно, но все, что вам стоит знать, изменение этого значения маловероятно даст вам что-либо, поэтому оставьте как есть. Шестую опцию тоже не стоит трогать, а седьмая, возможно, будет полезна тем, у кого разрешение экрана с соотношением 16:10. Изменив значение данной опции на 0, вы сможете видеть кат-сцены в полном виде, без обрезаний по бокам. Дальше идет раздел дополнительных настроек, и тут уже кому как нравится. Первая опция позволяет пропускать вступительную заставку при запуске игры. Следующая опция — разрешение теней, сами знаете, за что отвечает. Ее повышение помогает сделать их менее ступенчатыми, но заметно съедает производительность. Рекомендую ставить 4К тени, этого достаточно. Следующие три опции после разрешения теней регулируют дополнительные настройки, связанные с ними, но нас интересует только последняя из них. Она может сделать тени более достоверными по отношению к тому объекту, от которого они отбрасываются.
Rear View Mirror Fix. Ставить заднее стекло везде, даже при виде от бампера. Кому-то это будет очень полезная вещь. Custom User Files Directory in Game Dir создает папку сохранений прямо в папке с игрой. Может, кому-то это спасет сейвы в дальнейшем. Write Settings to File. Почти то же самое, что и выше, но только имеются в виду графические настройки игры. Они будут сохраняться в папке с сохранениями вместо реестра. Improve Gamepad Support. Хороший хак, добавляющий поддержку геймпадов от Xbox и Sony. Поставив значение 1, получим поддержку с секундками Xbox. Поставив 2, поддержку с секундками PlayStation. Поставив 3, только поддержку самого контроллера, без замены иконок. Disable Motion Blur будет полезен тем, кому не нравится эффект размытия в движении. На ПК-версии он сделан не очень хорошо, потому данная опция тут и присутствует. Хотел бы я перейти дальше, но нужно кое-что добавить. Как я уже успел упомянуть выше, у некоторых из вас наверняка монитор с соотношением сторон 16:10 или 21:9. В таком случае вам будет необходим скрипт HUD Adapter, который автоматически подгонит элементы интерфейса под конкретно ваше разрешение, вне зависимости от того, какое у него соотношение сторон. Переходим по ссылке в описании, скачиваем архив, открываем его и копируем папку Scripts в папку с вашей игрой. Привыкайте, немалая часть модов в этом ролике будет устанавливаться именно таким способом. Готово! Теперь вы можете не волноваться об обрезанных или просто неудачно стоящих элементах экрана. Еще одним обязательным скриптом в вашей игре должен быть MV Fixes. Он повышает стабильность игры, к примеру, делает так, чтобы она не крашилась, если что-то, по ее мнению, идет не по плану. Как, например, неправильный спаун заграждений. Да, в оригинальной игре такой баг просто убивал игру, хотя глобально ничего страшного не происходило. Установка такая же. Переходим по ссылке, качаем архив и распаковываем содержимое в папку с игрой. Ну и в конце этой части ролика нам стоит сделать основу для дальнейших модификаций, которые мы будем устанавливать. Нужно заменить несколько файлов игры, чтобы они не мешали нам в дальнейшем. Переходим по ссылке, качаем архив и распаковываем содержимое в папку с игрой с заменой. Теперь мы переходим к той части видео, где представленные модификации не совсем обязательны, но почти всегда желательны в игре. Пару минут назад я упомянул HUD Adapter, скрипт, который автоматически расставляет элементы HUD под ваш экран. Так вот, у него есть своего рода дальний родственник. HUD Resizer. Спросите, что же он делает? Ну, это чисто эстетическое дополнение, если вам нравится немного отдаленный от рамок экрана HUD, прямо как в версии игры Xbox 360. Только тут при желании можно поставить любое значение, вплоть до полного безумия. Переходим по ссылке, скачиваем архив, находим в нем папку Scripts и перекидываем ее в папку с игрой. Если есть потребность изменить значение, открываем конфигурационный файл и в первой опции вносим свое значение. Все. Следующий мод, а точнее скрипт, может быть интересен тем, у кого есть Discord, и кто не прочь дать знать другим, что в тот или иной момент он играет в Most Wanted. Вот примерно так это будет выглядеть со стороны. Чтобы этот скрипт получить, достаточно пройти по ссылке в описании, скачать архив, в нем открыть ссылку на актуальную версию скрипта на GitHub, клацнуть сюда, чтобы скачать архив уже с самим скриптом, открыть его и содержимое переместить в папку с игрой. Да, не забудьте включить функцию отображения вашей игровой активности в самом Дискорде, иначе ничего работать не будет. И если вас когда-то напрягало, что музыка в игре по большей части зацензурена и местами обрезана, то вам может понравиться данный мод, что должен исправить эту ситуацию. Установка почти такая же, что и с предыдущим скриптом. Переходим по ссылке, скачиваем архив с актуальной ссылкой на сам мод, оттуда переходим и скачиваем сам мод. Потом открываем архив, кидаем содержимое в папку с игрой с заменой. У некоторых может возникнуть вопрос, почему уже второй мод идет по такой немного странной схеме, когда в первом архиве есть лишь ссылка, но не сам мод.
Отвечаю. Дело в том, что сайт, на котором загружен большинство модификаций, упомянутых в этом видео, имеет жесткое ограничение по размеру файлов, поэтому загрузить можно не все. А некоторым людям гораздо удобнее обновлять свои труды на предназначенной для них платформе, куда относятся скрипты с GitHub. Вот так, идем дальше. Но вот мы и подошли к одной из очень вкусных вещей. То, что прокачает вашу игру до небес и откроет такие просторы для веселья и изучения игры. Ладно, давайте без лишнего пафоса, просто перейдем к делу. Название этого чуда — Extra Options, и оно, исходя из названия, дает вам новые опции и возможности для управления над игрой. Итак, первое, скачиваем последнюю версию скрипта с GitHub. Переходим по ссылке, кликаем сюда и потом сюда, чтобы скачать архив. Открываем и копируем все в папку с игрой. Теперь, если вы хотя бы немного знаете английский, советую открыть текстовый файл readme и читайте и еще раз читайте. Фич настолько много, что я могу целую вечность про них рассказывать. Назову, пожалуй, самые имбовые. Использование специальной дебаг-камеры. Хотите сделать крутые скриншоты в любой момент игры? Тогда это идеальный вариант. Нажимаем клавишу Backspace, чтобы активировать дебаг-камеру. Управление происходит клавишами нумпада. Можно летать с усиленной скоростью и следить за миром игры. Можно делать статические скриншоты своей машины, как вам угодно. Добавьте больше экшена в ваши гонки. Включите возможность менять уровень погони на лету. А еще включите полицейские заграждения и вертолеты. Гонки станут в разы интереснее. Может, вы еще хотите добавить дополнительных соперников в гонку и сделать круговой заезд на безумное количество кругов? Хорошо, это ваше право на ваше безумие. Включите автодрайв, пусть машина водит за вас сама. Правда, походу прав у нее нет. Хотите повеселиться? И тут как раз есть хак на размер машинки. Радиоуправляемые машины в Рокпорте теперь это реальность. Хотите крутить-вертеть камерой без ограничений? Ваш заказ принят. Ох, чё-то голова кружится. Хотите, как в Матрице, словно Нео, уворачиваться от пуль, пролетая через столбы полицейских джипов? Не беда. Измените скорость игры и сделайте ее в слоумо. Может, есть желание перепройти дуэль с каким-либо участником черного списка? Пожалуйста. И так далее, и так далее. В общем, реально рекомендую этот скрипт. Он затянет вас надолго. Помимо разных забавных и интересных фич, стоит обязательно включить эти две опции в конце конфигурационного файла. Car Skin Fix и Expand Memory Pools. Они могут понадобиться в дальнейшем. Я, конечно, упомянул, что вы можете добавить копов в любую гонку в режиме быстрой гонки, но для этого нам понадобится еще один скрипт – Race Fixes. На самом деле, большая часть его фишек раскрывается только в отдельных глобальных модах для игры, но и нам он тоже поможет. Переходим по ссылке, переходим на страницу с последней версией скрипта и скачиваем архив. В архиве идем в папку Main Files и оттуда копируем содержимое в папку с игрой. Готово! Что же, вот и последняя часть данного видео, где мы разберем те модификации, что помогут поднять уровень графики игры, но при этом сохранят оригинальную атмосферу и общий вид. Поехали! Мы не будем ходить вокруг да около и сразу приступим к самому крупному куску пирога. Мод, что делает, казалось бы, не совсем возможные вещи, и тем не менее он их делает, хоть и не без компромиссов. Имя ему Xbox 360 Stuff. Наверняка немалая часть зрителей знает его, поскольку первая его версия была выпущена еще в августе 2019 года. С тех пор произошло много изменений, и на момент февраля 2022 года мод уже находится на версии 2.2 бета и делает почти все возможное, чтобы дать игрокам графику самой красивой версии игры, версии с Xbox 360. Как я уже упомянул, у такого мода есть своя цена. Речь идет про баги. Их список, к сожалению, состоит из больше, чем 2 пунктов, но все они вполне вероятно останутся для вас незамеченными. Самое важное, что стоит упомянуть, так это серьезное увеличение нагрузки на систему и изначально несовместимость с видеокартами от AMD, но благо второй фиксится. Но что вы получаете взамен? Шейдеры, специально портированные и вручную переписанные, чтобы работать на ПК версии игры,
игры, куда входит поддержка более красивой воды и неба, более детального вида кузовов машин, более качественных текстур мира игры и многое другое. Данный мод можно установить двумя путями, простым и сложным. К счастью, конкретно в нашем случае мы можем пойти по простому пути. Заходим на страницу мода, скачиваем архив, в нем открываем файл-ссылку с именем Easy Installation. Попадаем на папку мода на Google диске, скачиваем содержимое, открываем и просто кидаем в папку игры с заменой файлов. В принципе, на этом все. Можно зайти в игру и проверить работоспособность всего. Только имейте в виду, что запуск станет немного дольше. Если у вас видеокарта от AMD, то вам обязательно понадобится сделать следующие шаги, чтобы мод работал на вашем компьютере. Открываем readme текстовый файл, прокручиваем до второго пункта установки и выбираем одну из ссылок. Каждая из них это отдельный фикс для AMD. Если не сработает один, попробуйте другой и наоборот. Только если выбираете второй вариант, то вам придется выключить зеркало заднего вида в игре, поскольку оно не будет правильно работать. Но опять же, это относится только ко второму варианту фикса. С первым так делать не надо. А так все просто. Скачивайте архив, кидаете его содержимое в папку игры с заменой. По желанию можно еще и вернуть Reshade. Достаточно взять все содержимое из папки X360 Data Reshade AMD в корневую папку игры. Еще вам может не понравиться в размытии в движении, которое сделано в моде. К примеру, мне лично оно кажется слишком сильным, и я хотел бы играть без него. На такое тоже есть решение. Переходим в папку X360 Data и копируем все из папки Return Vanilla Motion Blur в папку с игрой с заменой файлов. В таком случае вы вернете метод размытия из оригинальной ПК-версии игры. Если вы хотите выключить размытие в принципе, проследуйте в папку игры, в папку Scripts и в нем откройте конфигурационный файл Widescreen Fix и уже в нем поставьте значение 1 в опции Disable Motion Blur. Ну а если вам не нравится Reshade, то просто удалите из папки игры вот этот файл. А если используете фикс для AMD видеокарт, то вот этот. Приятным дополнением к Xbox 360 Stuff, ну или же просто дополнением к вашей игре, будет следующий мод, что вернет тени в закрытые помещения, будь то гараж, площадка или любое другое место. Frontend Shadows. Так называется мод. Делает как раз это. Заходим на страницу мода, скачиваем архив, копируем оттуда папку Scripts в папку с игрой. Все. Казалось бы, мы сделали уже так много, но интерфейс игры по-прежнему мыльноват. Да, оно не так уж и плохо в 1080p, но представьте себе людей с 4К мониторами. Вот тут уже почти необходим следующий вполне крупный мод – Upscaled HUD. Название хоть немного и кривое, но дает правильный посыл. Улучшение интерфейса игры путем переделывания почти всех его текстур. Огромная и сложная работа, однако, но придется немного постараться, чтобы его установить. Нам понадобится специальная программа для такого – Binary. Переходим по ссылке в описании, переходим на страницу последней актуальной версии программы и скачиваем ее. Не забудем установить дополнительную библиотеку для нее, ссылка также будет в описании. Отлично, программа есть, теперь скачаем сам мод. Переходим на его страницу и получаем архив с ссылкой на сам мод, откуда и скачиваем его самого. Распаковываем архив и теперь нам нужно запустить Binary от имени администратора. Запускаем, кликаем на левую иконку и выбираем скрипт установщик в папке с распакованным модом. Нас спросят, в какую игру установить мод. Выбираем нашу папку с ней, нажимаем ОК и ждем. Процесс займет некоторое время, да. Почти в конце установки нас спросят две вещи. Первую мы пропускаем, а вот на вторую соглашаемся. Это нам даст совместимость с русской версией игры. Когда все будет готово, появится отдельное окно для сохранения изменений. Обязательно соглашаемся. После нас спросят, хотим ли мы запустить игру. Это уже на ваш выбор. Так или иначе, процесс установки данного мода закончен. Можете похвалить себя за проделанную работу. Теперь интерфейс игры будет выглядеть куда более четче, чем раньше. Говоря еще об интерфейсе, следует ненадолго вернуться в часть ролика, где я разбирал опции широкоформатного скрипта, конкретно ту, что давала приятную поддержку геймпадов. Все с этой опцией хорошо, кроме одного эстетического момента. Некоторым может не понравиться стиль и несоответствие иконок, в особенности Xbox с иконками Xbox 360 версии игры. И именно для таких случаев есть отдельный мод, исправляющий данную ситуацию. В описании ролика есть два варианта, ссылка на мод с новыми
иконками для контроллеров от Sony и такой же для контроллеров от Xbox. Процесс установки для каждого одинаковый. Заходим на страницу мода, качаем архив, проходим по пути Monochrome, TPK, NFS, MV и копируем папку Scripts в папку игры с заменой файлов. Вуаля, мы получили стильные иконки. Фух, сколько там по времени ролика? Ого, ведь у нас еще пара-тройка модификаций, которые стоит обязательно упомянуть в данном видео. Ну что же, пристегнитесь, поскольку сейчас пойдет серия пользовательских дополнений, что желательно установить. Приступим. У нас есть четкое разрешение игры, четкие тени, но вот про отражение я так и не упомянул. Давайте исправим это недоразумение. HD Reflections делает очень много приятных вещей по отношению к отражениям как на вашей машине, так и на отражениях в мокрых дорогах и зеркалах заднего вида. Переходите по ссылке, скачиваете архив, открываете в нем папку, относящуюся к Most Wanted, и копируете оттуда папку Scripts в папку с игрой. Далее я советую открыть конфигурационный файл и отрегулировать значение Vehicle Scale, поставив его на 0.5. Таким образом, вы избавитесь от острых отражений. Оригинальная игра никогда не подразумевала использование настолько качественных отражений. Отлично, наслаждайтесь детализацией отражений, особенно советую взглянуть в зеркало заднего вида. Больше там никакого кубического ада, что был раньше. Никогда не замечали, что винилы в игре выглядят слишком пожато? HD Vinyls призван решить эту проблему, ведь фактически он портирует винилы оригинальной игры из Xbox 360 версии, где и качество, и разрешение гораздо выше, чем на ПК версии. Переходим на страницу мода, скачиваем архив, выбираем конкретно ссылку 1024X Simple Installation и уже оттуда скачиваем огромный архив. Да, эти винилы весят немало, приготовьтесь. После скачивания архива открываем его, переходим в папку Binary и копируем отсюда папку Cars в нашу корневую папку игры с заменой файлов. Вот и все. Внимательные зрители могли заметить, что данный мод не должен так устанавливаться, но уверяю вас, что в нашем случае не стоит волноваться. Оригинальный способ установки лишь добавляет возможность установить некоторые второстепенные винилы, а их совместимость с предыдущими сохранениями игры стоит под вопросом, поэтому я дал вам другой способ установки. Но есть один косяк, который допустили разработчики оригинальной игры, это винил Easy. На заднем бампере он очевидно имеет небольшие несостыковки. К счастью для этого имеется фикс. Скачиваем архив по ссылке, после открываем нашу папку игры и идем по пути Cars RX8 и кидаем туда файл из архива, конкретно из этого пути. Продолжая тему про всякое, связанное конкретно с машинами, нельзя не упомянуть мод, улучшающий текстуры машин копов. Все достаточно просто и понятно, как и установка мода. Скачиваем архив и копируем содержимое из папки Replace the Files в папку Cars в папке игры с заменой файлов. Ну а если еще что-то делать с копами, так это докинуть сюда небольшой фикс, который немного поправит их модели. К примеру, вернет полицейским корветам тормозные диски. Да, они на самом деле тут должны быть. Скачиваем архив и кидаем файл из него в папку игры за заменой. Похожие моды, только вносящие различные правки по кастомным колесам, тоже можно установить. Скачиваем архив и кидаем содержимое в папку Cars Wheels в папке игры с заменой файла. Напоследок можно добавить мод, что заменяет катсцены игры на их куда более качественные аналоги из Xbox 360 версии игры. Проблема тут только в том, что на данный момент катсцены эти есть только для английской версии игры, но если у вас она как раз стоит, в описании я оставил ссылку. Удачи! Ну что же, вы успешно прокачали свой Most Wanted до идеального HD качества. Поддержка высокоформатного широкоэкранного разрешения, высокое качество интерфейса, многочисленные хаки игры и приятный визуальный вид, не нарушающий гармонии оригинала. Все это теперь в ваших руках. Если что-то из ролика будет меняться или становиться неактуальным, я постараюсь об этом написать либо в комментариях, либо в других доступных мне источниках. Еще также стоит упомянуть, что если у вас возникли проблемы с чем-либо, я не всегда смогу помочь вам. Постарайтесь попросить помощи в каких-либо публичных местах. Это будет иметь больше шанса на успех, чем писать мне лично.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, рассказывайте друзьям и нажимайте на пресловутый колокольчик. Это очень сильно помогает мне в развитии качества контента. Я серьезно. Подписывайтесь также на меня, Сканером. Там я делаю видео по различным играм. Также не забывайте подписываться на группу ВКонтакте, где я пощу различные интересные посты по поводу новых роликов и не только. Еще можете заценить мой Discord сервер. Он хоть по большей части англоязычный, но там есть уголок и для русскоговорящих. Еще раз спасибо за просмотр и увидимся!